Георгівки під самою Марінкою є ще люди. Живуть люди, ми там щодня видаємо от Діма їздить туди маленькою машиною, тому що велику машину ну, з дронів засікають і градами потім накривають. Діма ми минулого разу от Діма був з нами, коли ми їхали, видавали топлені брикети і mm -hmm. от засікли нас, і почали з градом. От Ми їдемо, ззаді нас лягають снаряди. але… это життя. И там живут люди, и они тоже потребуют допомоги. Что-то у вас сегодня не густо, видать, погода повлияла, да? О, Валера! А он там бьет. Хорошо, помолимся, попросим Божьего благословения, чтобы Он благословил за эту пищу. Боже, благодарим Тебя за милость, за благодать, что Ты довел нас до сегодняшнего дня. И мы просим Тебя, великий Господь, благослови это общение, этот стол, эту пищу. Пусти ее нам в пользу, а Тебе во славу. Мы за все Тебя благодарим и славим. Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Пусть Бог благословит. Приятного аппетита. Пожалуйста, присаживайтесь. Валер, присаживайся где-то. Мы начали этот проект еще 6 лет назад. 6 да? лет назад начали проект, когда в городе несколько человек замерзли от холода и голода. у нас подобными мы жили, арендовали квартиру, вот и подобными у нас там два человека замерзло, и мы так решили открыть этот проект, начали своими силами, потом Бог усмотрел людей, которые помогали в этом, и мы возле ДК в городе кормили людей. потом поняли, что потом когда арендовали этот дом, начали здесь во дворе, и вот продолжаем строим кухню для того, чтобы было где кормить людей вообще же мной любить, там, 17-20 км. У нас там была пекарня, и э, до последнего, до марта месяца э, эта пекарня работала там и мы возили хлеб, но было несколько человек, два пекаря, которые занимались, они в ночь пекли, и потом, когда уже прилетело, обстреляло, то как бы выключили, выключили, ну, потух свет, маленький, мы вынуждены были под бомбежками вывозить пекарню для того, чтобы помочь людям. Вот, также обратились к местной власти, они нам помогли, дали нам помещение, куда мы имели возможность перевести эту пекарню. Ну и на сегодняшний день она работает. Но ситуация заключается в том, что в Маринке тогда уже обстрел шел просто по людям. По людям, по обычным машинам. Я вышел с магазина посмотреть, как удобнее убрать печь. И меня увидели с сирикона, и начали прицельно стрелять прям, ну, то есть по зданию, чтобы ну, убить, напугать, не знаю. Вот, то есть, когда мы вывозили печку, то примерно 7, 7 выстрелов в один день прилетело в помещение, откуда мы вывозили эту печку. На, на. Кушай. Косточку под елочку. А? За... Я, я вперед? Да, да. Хорошо. Станем грудью за ваши широкие спины. Не, да, ну так как твоя спина не очень широкая, то... а Так твоя Я, я, я вперед. Спасибо. Опа, Дима, ты ты. Юлі з подносом чайний. Чого ти не міша? Я його б'юся, дуже акуратно пересола. Те ж на манікюр своїм генератором е... приходиться їздити. Ну буває. На манікюрі виробили світло. Прийшлося дзвонити, хлопці привезли генератор. Доробляли вже під генератор. Може, що хто-то прийде. Шесть. Хорошо, Хорошо, дорогие друзья, вы имеете возможность по типа, одному человеку заходить, брать хлеб и выходить. Хорошо? Все, вставайте в очередь. Проходите получать хлеб, пожалуйста. Пусть Бог Спасибо. Стены наслышка с половиной и так метром и двенадцать. Ну, она ж не вся побита, правильно? Не вся. То есть мы можем дать штучки четыре так? шесть на четыре, то есть если вы его вдоль будете кидать, 24 mm -hmm. вот, и мы можем вам штук пять дать. Я думаю, что, в принципе, основное ну, вы сможете накрыть. Хотя бы. Да, потому что мы не можем столько шипера yeah. дать. кем да. Хватит, да? Сорок шесть. Сорок Да. Так. А это выше. Шестьдесят шесть. А сколько у нас там получается? Прямо вот так по два ставь сразу. Да, вот так вот. Это просто была такая база, где щебнем торговали, ну таким. И она находится возле путей, раньше там она работала для путей. Вот, и там сбоку пролетела, вот тут в кустах до сих пор ходить нельзя, потому что а, вон там котлован огромный от взрыва, и плюс куча а, неразминированных кассетных, и вот там разорвала пол склада. А, вот. На сегодняшний день как бы, ну, в основном стреляют по частному сектору. Но, тем не менее, производство тоже страдает, потому что, ну, не знаю, с каких целей они по ним стреляют. Может, думаешь, там солдат или еще кто-то. А, вот. Тем не менее, вот можно посмотреть по правую сторону. Разбитые дома. А, да, тут постоянно обстреливают, поэтому оно вот осталось в таком виде. А, уже нет смысла здесь что-то делать, потому что поселок и вся округа его по, с постоянным обстрелом находится. Мы уже, церковь. да, у нас тут церковь, мы служим, вот, люди просто просили помощи, мы им помогали, служили, а на сегодняшний день. Вот, пожалуйста, прилетело прям в поле, горит поле, это вот только что был выстрел, и мы получили. Доброе, что полоальное у нас, да, то есть это что-то маленькое, может быть, мина какая-нибудь, то есть и поэтому ну, как бы мы не то, что получили запад, мы постоянно здесь ездим, и мы видим проблему, мы служим здесь людям, и мы видим проблему, в чем они в принципе нуждаются. То есть они нуждаются в продуктах, они нуждаются там, кому-то разбила крышу, кому-то, может, нужны какие-то медикаменты, кому-то окна заделать надо кому-то там тепло нужно, то есть это те же топливные брикеты, уголь, дрова там и так далее. И все что, все, что есть возможность найти, все, что попадается, мы стараемся помочь людям, ну, насколько это возможно. Да, это не переживать, это от нас. Нет, это блокнот. Ну, бывает. Да, капец. А. А, а люди продолжают жить. Хорошо, друзья, подходите. А, пожалуйста, будем побыстрее весь этот процесс произведем. Хорошо? Дай сил, Господь, и крепости уповать на Тебя и доверяться в Твои руки. Пусть Твоя милость и Твое благословение, оно будет в каждом доме. Мы благодарим Тебя за то, что сегодня наши глаза, они могли увидеть рассвет нового дня. И мы благодарим Тебя за Твою милость и за Твою любовь, явленную всем нам. Тут в цьому селі багато ж, проживає в підвалах. Тут є бомбосховища, і вони, ну як бомбосховища. Люди самі обладнали собі, ми туди буржуйка завозили, і люди ночують, вони основна маса там. До 40 буханок завозили, безкоштовно роздавали тим, хто дуже потребує. Але зараз прийшла Лена і каже, ви зможете хоча б платно або безплатно завозити хліб, тому що магазини закрилися, він чогось сюди не завозить взагалі. Тому ми будемо більше опор робити сюди. Ми стараємося роздавати там, де більше є потреба. Тому що якщо працює якийсь магазин, то там, хоч можна купити за гроші, там у кого є якісь пенсії, ще щось. какие -то социальные выплаты. А где не работает магазин, то никакие кошти не помогут. У таких ми печемо хліб для людей, роздаємо його безкоштовно. Так, іде війна, і зараз в нас вже в цій пікарні, після того, як ми її вивезли з Марінки, вилітали вікна, падали куски стелі, тому якби, робити зараз ремонти це не рентабельно, це цілесообразно. Потім закінчиться війна, будемо щось думати. А зараз наша задача нам кормити нуждальних людей просто хлібом. У нас працює три людини, які там по зміну змінюються. І мают работу, мают заработную плату, а 13 населенных пунктов мают свежий хлеб.

Ось мені зброя грізна, ось мені віра в Бога, ось мені зима.